18-го нам говорит, выступаем, после обеда мы идем на Иловайск. Заходим мы с двух сторон на Иловайск. С одной стороны, там, где ЖД, а мы с другой стороны заходили. Я с Фаго там был, мы на противотанковых установках я ему тогда прикомандировался к нему. И вот заходим, нас сразу еще при входе начали минометами прицельно ложить мы еле умотали. Сразу увидели, противотанковую установку поставили. Хоп, миномет за 100 метров бахнул. Хоп, за 50. Уже пристреливается. Мы резко сворачиваемся, отъезжаем. Хоп, на наше место. Все нормально. 18 мы зашли без боя. Начинается 19 -е. Пытаемся взять город. 19 -го, но 4 трупа раненых. Я просто не могу сказать, сколько у нас двор был просто заваленный из толка медикаментов. Нам, когда мы ехали в Лавайск, нам Семеновиченко дал приказ со своими, берите продуктов на день, боеприпасы, продукты на день, мы за день возьмем. Мы взяли по пайку. Это я, ну, я привык, я рюкзак постоянно себе гранатами набивал, патронов куча, я постоянно набирал. Я потом пацанам вот только пачками раскидывал, потому что после первого дня боя ни у кого не было патронов сват, который у нас, типа замкомбата, который должен был провести, он задерживался. Порошенко сказал, что на четыре дня задержалась помощь в Иловайск. Нас там просто кинули. Это была договоренность такая идеальная, что добровольцев надо было уничтожить. 20 с утра вывезли четыре трупа. И ребята сопровождали на бусике, за ними поехали, мы поедем тоже, отправим эти трупы. Оказалось, там блокпоста нету дорога единственная, которая была. Армия ее просто ушла оттуда. Местные к нам приходили в школе, они прятались в подвале с детьми. А мы женщины с детьми спрашиваем, а где ваши мужья? Они... А нет. нет мужей. Муж, он стреляет с другой стороны. Был дедок, там это уже после моего ранения, был дедок, который приходит дедочек, посидит, уходит, через 10 минут обстрел. Приметили, ребята. Меня, раньше у меня 21-го ранило, это уже часа 25 или 26 -го. я, не знаю. Мне пацаны просто рассказывали. Дедочка потом того вот за бары, а у него бумажки, корректировка, он военный, ну, в советское время был корректировщиком. А он по бумажкам все, он все записывает, ушел, обстрел.